Здравствуйте, с вами интернет-магазин в группе Com.ua сейчас мы вам покажем видеообзор на мобильный телефон HTC One SU T528W Это оригинальный телефон, особенность его это две сим-карты Ну что ж, начнем его просмотр с внешнего вида Значит, под крышкой телефона находятся две сим-карты Одна поддерживает VCDMA, Одна, ну, 2 GSM, только одна VC -DMA. Здесь вход для флешки можно вставлять на 32 гигабайта. Телефон идет в таких цветах, как черный, как вы видите сейчас и белый. Также есть красный. Есть заводские пломбы от завода производителя. Батарея. Также присутствует. Емкость батареи. Сейчас мы посмотрим. Еще что здесь есть? Значит, здесь имя-коды сделано в Тайване. Вот под крышкой это все указано. Значит, емкость 1800 мАч. Включаем телефон. Значит, камера задняя 5 мегапикселей. Есть вспышка. Крышка очень плотно закрывается. Также здесь Beats Audio, технология присутствует, очень качественный звук. И матовая крышка, здесь логотип глянцевый, очень красиво смотрится. С правой стороны качелька гром громкости присутствует, вверх-вниз. Снизу вход для зарядки USB, с левой стороны ничего нету. Сверху вход для наушников 3.5. Здесь можно открывать крышку и отключение, отключение, включение телефона. Вот уже загружается телефон. Спереди очень красиво спрятаны. Динамики для разговора с абонентами. Телефон очень хороший. Вес телефона 119 грамм. Э, ш, э, значит, длина 128 миллиметров, ширина 66 и 8,9. Комплектация телефона, коробка гарантия, батареи, кабель USB, серые наушники, зарядное устройство. Сейчас загружается инструкция плюс подарки от нашего интернет-магазина. Дальше вам покажем, как снимает камера после загрузки телефона. И спереди также присутствуют три кнопочки. Это назад, главный рабочий стол и те программы, которые запущены в телефоне. Здесь присутствует лексиметр. Так, телефон загрузился. Включаем камеру. Здесь есть оптический автофокус. Можно снимать видео в разрешении HD. То есть все работает хорошо. Качество реально на 5 мегапикселей. Дальше звук телефона можно посмотреть с помощью приложения YouTube. Еще также протестируем изображение. В принципе, можно фильмы запустить. Вот сейчас запустим трейлер к этому фильму. Значит, телефон имеет опер оперативная память. Здесь один гигабайт. Встроенная память четыре гигабайта. Можно флешку ставить на тридцать два гигабайта. Сейчас мы запустим музыку. Перемотаем немножко. Звук очень хороший, качественный. Ничего не подвисает, все работает хорошо. Здесь EPC матрица присутствует, то есть цвета и контраст не теряется во время просмотра. Ну идем дальше теперь. Вот здесь те программы, которые мы запустили, их можно закрыть. Удобный быстрый переход между программами, тоже можете посмотреть. Значит, что здесь интересного телефона? Есть стандартные виджеты, которые можно удалить или поставить под похожие. Вот, я вам показываю. Значит, здесь находится... возможности настройки настройки телефона значит Wi-Fi, Bluetooth, все здесь присутствует HTC Media Link HD, то есть можно транслировать изображение на, на телевизор. Также есть персонализация, можно под себя построить систему. Очень много возможностей, как видите. Ну и другие возможности. Beats Audio технология. Только через наушники. Ну вот, это все, что касается настроек телефона. Интернет здесь тоже быстрый. Все, конечно, зависит от браузера, но... Все равно быстрота гарантирована. Сейчас что-нибудь идем в поиск, чтобы посмотреть, как же открывать страницы. <coughs> в телефоне есть возможность включения вибраций. MP3 производит вав формат. Разрешение 480 на 800. Две SIM-карточки у нас есть. Также Wi-Fi присутствует. Камера разрешением фотографии делает 5000, 2500 на 1900, что довольно очень хорошо. Ну вот открылось у нас, просто мы в, браузер, в браузерную строку вписали слова, хотя должны были вписать в поиске. Все быстро работает, подгружает переходим дальше навигация навигация также будет быстро работать но мы пока не будем ее использовать потому что нет возможности выйти на улицу дальше перейдем к играм посмотрим как же можно играть в игры Нам нужно подкачать но мы не будем этого делать. Допустим, допустим, эту игру. Ну, вот, как видите, все быстро запускается, все хорошо работает. Ничего не подвисает. 1 гигабайт оперативки показывает свое. В телефоне присутствует множество разных возможностей, которые позволяют его использовать по максимуму. Значит, подведем итоги. Камера здесь 5 мегапикселей, оперативная память здесь 1 гигабайт встроена память 4 гигабайта, флешку можно ставить на 32 гигабайта, по дюймам здесь 4,3 дюйма, экран. Ну, все вот приложения, видите, какая хорошая графика, все приложения запускаются очень быстро. Спасибо за просмотр видеообзора, подписывайтесь на наш канал, У вас ждут много интересных видео. С вами был интернет-магазин в группе и Пока-пока!